Всем привет! Выбрались мы в сухой лес. За рулем сегодня Кирилл. Я вообще не за рулем ни разу. Вот. Кирюха штурмует первое препятствие. Но в этот раз вообще все абсолютно сухо. Но и тут он у меня умудрился чутка встрять. Ну, потому что надо было... Разматывай лебедку. Давай, давай, тяни. Мне нравится. Хотел на бездорожье. Вот хоть сухое, но веселое. Ну, пошел понемножку. Ну и мы опять лебедимся. Потому что грязь густая и что-то нифига не едет. Молодец, первое препятствие взял. Красавчик. Так, отлично. Ах, какая грязища хорошая. Здесь когда-то была непролазная грязь. Даже вон объезд был. Сейчас уже не надо. Молодец. Кирюха выбрал яму вместо объезда. Я предупреждал, что застряли. Уже плохо, он еле ходит. Там мы только-только выехали. Пипец. Молодец. Ну как, Кирилл, тебе сегодняшнее испытание? Мне все нравится. Все нравится? Да. Так мне кажется, ты уже немножечко подустал. Единственное, что мне нравится, что меня разбудили в 7 утра. А все остальное отлично, да? Да. Понятно. В грязь ты поедешь еще? Да. Да? И объезжать не будешь ничего? Нет, не буду. Понятно. Ну ладно, Ну, посмотрим. сказать тебе поедем. Я уже устал лебедиться. Ой, сил уже мало, но обратного пути тоже нет. Так что едем, двигаемся.
Кирюха штурмует Балатины. Молодец. Все, опять назад и вперед с разгона. Опять назад и вперед с разгона. Ну вот, красавчик. Все прошел. Правильно, чуть назад. Молодец. Едем дальше. Как? Ясное дело как. Взял да проехал. Давай. В тенечек встань. Все, твои внедорожные приключения закончились. Да, устал? Поехали домой? Да. Ура! Все.